Я смотрю, капитан, ты все никак не угомонишься. Тебе что, Шматко, в кашу нагадил, что ли? Товарищ майор, я уверен, старший прапорщик Сматко манипулирует горюче-смазочным материалом в части своих интересов. Я еще не смог это доказать, но докажу. Вот когда докажешь, тогда и поговорим. А я тебе, товарищ капитан, не пионер, чтобы каждый день бегать и проверять твои домыслы и фантазии. Хорошо, я все понял. Разрешите идти? Не разрешаю. Теперь я хочу послушать от тебя кое-какие объяснения. Товарищ майор, я считаю, что это мое личное дело, и я не собираюсь... Товарищ капитан, запрос, между прочим, пришел из прокуратуры. Только алименщиков нам здесь не хватает. Я могу все объяснить. У тебя была жена и есть Да сын. не мой это сын! В прокуратуре будешь это говорить, понятно? И даю тебе 3 дня.